Які можливості є у росіян по а, подальшому бомбардуванню і можливому навіть спробі наступу на Харків? Зараз поговоримо з Романом Світаном, військовий експерт, полковник Збройних сил України у відставці. Пане Романе, вітаю вас. Добрий вечір. Вечір добрий, бажаю всім здоров'я. Навзаєм скажіть, будь ласка, що з цими фабами робити? От летять на Харків постійно, без того, як нам надійдуть нові петріоти і інші системи ППО, це все просто такі пусті балачки? Чи що ми можемо зробити от прямо зараз, щоб вони перестали знищувати харківські вулиці? Реально на данный момент без разворачивания системы ПВО в полном объеме, то есть многоэшелонированной обороны, это не только F-16, не только Patriot, то есть это должны быть еще и NASAMS, и те же гепарды с мобильными группами для того, чтобы прикрыть полностью всю эту махину ПВО, ничего сделать невозможно практически. Почему? Потому что уничтожать надо не бомбы уничтожать надо носители, то есть доставать до су четвертых разными методами, воздушным, это вот э, полная система ПВО, включая самолеты, э, наземными механизмами, возможно, это если уничтожать су -3 4 на земле, э, э, в, э, в местах дислокации, в местах э, разворачивания самолетов. Их, в принципе, немного, сотня самолетов есть, но это слишком такая серьезная тяжелая работа. Она продолжается, мы больше двух десятков су четвертых уничтожили или повредили, но тем не менее у них около сотни еще осталось. Потому вот в таком режиме, если работать масштабно, тогда можно обезопасить Харьков от этих ударов. Но еще раз повторюсь, без полной, полного пакета ПВО прикрыть миллионный город практически невозможно. Я е, хочу з вами трохи згодом поговорити про сухопутні можливості росіян, е, чи можуть вони піти на Харків чи ні, які в них є для цього зараз засоби і інструменти. Але давайте, якщо про небо ми заговорили, оці F16, ви кажете, що якщо буде одна-дві ескадрилі, тобто я розумію, що одна із це до 24 літаків, то їх можна буде використовувати виключно як системи ППО для прикриття. Якраз е, проте ви також не Давно в інтерв'ю кажете, що вже наші е, пілоти готові. Вже кількість літаків є. А в чому наразі є найбільша затримка? Чому ще і в F-16 не виконують функції, хоча б прикриття українського неба? Чуть уточню: одна ескадрилі це 12 самолітів, 24 – це дві ескадрилі. Это угу, минимальная да. бригада. То есть, да, бригада это 24 эскадрильи, 24 самолета плюс 2 эскадрили, плюс, может быть, звено управления или коэффициент 1,2 еще еще спать, то есть где-то до 30 самолетов. Дело, дело в том, что для того чтобы прикрывать, допустим, такой город, как Харьков, и на таком удалении, здесь надо понимать, что выход. Допустим, F-16 в район Харькова в полном комплекте с системой ПВО, наземной системой ПВО, он должен быть подготовлен, включая аэродромы, то есть расположение самолетов. И они точно не будут располагаться в районе Харькова, потому что очень опасно на этом направлении. То значит, они будут располагаться где-то на правом берегу. Днепра а подлетное время, там, в принципе, где-то до 20-30 минут до, до Харькова придется самолетом ходить, но, тем не менее, выполнять эту, эту задачу смогут прикрывать Харьков даже одна эскадрилья, даже одна эскадрилья, это до 12 самолетов, она может использоваться системой противовоздушной обороны в режиме, летающих пусковых установок, таких себе летающих насамцев. Потому по большому счету нам даже одну эскадрилью достаточно для того, чтобы именно в таком режиме использовать, допустим, F-16 по какому-то сектору. Это не то, что они там перекроют все небо, но по какому-то сектору, там сектор Киева, сектор Харькова, сектор Херсона, сектор Одессы, одна эскадрилья может прикрывать. А вот тот, готовность по летному составу на данный момент она уже есть. Дело в том, что несколько месяцев летчики летают соло. Есть определенная просто программа переподготовки, и она не совсем коррелируется с нашей программой курса боевой КБП, так называемого курса боевой подготовки. У нас, в принципе, переподготовка она сокращена, очень быстро можно стать на крыло буквально за 4 полетных смены, там 17-20 полетов, и уже можно восстановиться на каком-то из самолетов, на котором летал раньше. Переподготовка, она, в принципе, примерно такая же, только надо получить еще допуска на выполнение боевых задач по разным, по разным упражнениям курса боевой подготовки и налетать то количество часов, которое прописано в тех программах, которые составляли не мы. Программы ведь составляли наши партнеры по переподготовке на F-16. Там чуть сложнее сам подход, он растянут по времени. И потому готовность летного состава выполнять бо боевые задачи у нас уже есть. Но, скорее всего, нет готовности подтвердить, так сказать, и передачу в том числе, наших партнеров и летного состава, и самолетов, аэродромно-технического оборудования, хотя это все сейчас происходит. Вот даже в пакете в миллиард долларов, которые нам передали из этого 60-миллиардного пакета, вот первый пакет, там уже есть аэродромно-техническое оборудование. То есть процесс этот идет. Тяжело однозначно, потому что нужно подготовить аэродромы, подготовить аэродромно-техническое оборудование, инженерно-технический состав, охрану, оборону аэродромов, перебросить самолеты, перебросить летчиков, провести некоторые испытательные полеты, то есть определенную подготовку предполетную, там надо готово быть после полетной, межполетной подготовки, то есть это целый комплекс мероприятий, он, он затягив, затягивается по времени, тем более на новых самолетах. Это не, не, советские самолеты. В принципе, на любом из советских самолетов, старых, которые у нас есть, она примерно одинаковая программа. Это все-таки другой тип вооружения, даже так можно говорить. Естественно, подготовка, она должна быть комплексна и на 100% проведена даже к приему самолетов. Хотя просто прием самолетов, к этому мы уже выполняли эти задачи. В 2012 году и в 16 сидели у нас в Миргороде. В 2018 году летала пара F-15, садились Galaxy, топливозаправщик Galaxy, это транспортник с аэродромно-техническим оборудованием. И в принципе там примерно полторы недели выполнялись полеты старой константиновской базы и неплохо получилось это. То есть в принципе для, такого, для такой задачи мы можем хоть сейчас это все принять, но для задачи выполнения уже стабильных, базовых полетных заданий, для этого надо время. И, скорее всего, вот это время сейчас как раз и вырабатывается нашими системами подготовки всех, всех служб. Это очень, еще раз повторюсь, очень сложное мероприятие. Зрозуміло, останнє питання поставлю щодо неба, і перейдемо вже до сухопутних операцій і планів ворога. Ви кажете, що якщо до нас все таки не дійде в оптимальному сценарії сорок п'ятдесят. Літаків F-16, І якщо будуть знищені російські системи ППО, і вони зможуть спокійніше працювати, то можна буде застосовувати і наші сушки в комбінованих, в комбінованих атаках су 24 су 25 А скажіть, а вони в нас в належному стані? Вони чекають на прибуття F-16? Чи нам доведеться потім і су в тому числі готувати окремі екіпажі, вести з ними окрему підготовку? Вот они готовы до, до выполнения боевых заданий и э, ждут в 16 или нет? Ну, они выполняют сейчас боевые задачи. Дело в том, что весь парк самолетов сейчас используется. И Су-25, как штурмовики, Су-24, как бомбардировщики, и носители ракет, как ракетоносцы. Почему мы работаем и с до и с Калпами, Су-24. МИХ-29, СУ-27 это многофункциональные истребители, которые также выполняют боевые задачи. Даже Л-39 ⁇ учебно-тренировочный самолет, но он тем не менее может использоваться в качестве штурмовика, отстреливая нусы. И вот так работают. То есть у нас весь спектр самолетов, вот пять типов, которые я так вот сходу назвал, они используются на максимале сейчас, просто не в полном объеме не может зайти, допустим, Су-25 или Су-24 на линию боевого соприкосновения, тем более выйти над территорией, оккупированной противником, и, уничтожить уничтожить укрепрайон. Почему ваши сверху российские самолеты их перехватят, уничтожат, ну а с земли системы противовоздушной обороны российские в постоянной боевой готовности, потому без завоевания превосходства в воздухе, а именно эта задача будет и в 16 то есть нивелировать работу российских ПВО, уничтожив их или системами радиоэлектронной борьбы подавив и отогнав российские истребители от Су-25, Су-24, для того, чтобы они работали по земле в качестве штурмовика и бомбардировщика, то есть тогда уже непосредственно над российскими войсками. Вот эта задача будет в 16 -х. первая первых самолетов, которые будут заходить. Но ну, а если зайдут действительно вся бригада, хотя бы три эскадрилии, полноценная бригада, то как минимум одна или две эскадрилии будут работать в качестве бомбардировщика, в качестве э, тех же штурмовиков по земле. Это многофункциональный аппарат. Чекаем у на Ев-16. Пане Романы, сухопутні планы оккупантов. Яка кількість наразі військ знаходиться на кордоні з Харківщиною на кордоні з Сумщиною, і чи можуть вони піти на українські міста? Якщо ні, то чому вони там знаходяться ну дело тому, що пойти на українські города може і один чоловік, то есть росіяне. Пойти не можуть куди угодно? От російський корабль сходив по курсу русского корабля, і теж неплохо у него получилось. То тобто, есть пойти в этом смысле они можуть. даже одно подразделение один. То есть это будет также военная операция, которая, которую они сейчас проводят. Там очень много, это 600 километров практически границы между Черниговской, Сумской и Харьковской областями и с российской стороны. Это Брянская, Курская и Белгородская области. Вот по этой границе больше 600 километров. Там расположены войска российские где-то около двух-трех десятков тысяч российских террористов, причем они растянуты на вдоль всей этой линии фронта, пока разбиты на группы, в основном это грушные группы, ДРГ так называемые, вот мы их перехватываем, отлавливаем, возвращаем обратно, либо уничтожаем в районе Сумского, Сумского периметра и Харьковского в том числе. Это постоянно происходит, потому военные операции, можно сказать, идут в течение последних уже третий год, это как минимум двух лет, это точно. То есть это, это все уже происходит. Интенсификация этих операций однозначно возможна. Задача основная, а эти даже малыми силами российских войск, неважно сколько их будет, то есть сколько десятков тысяч их будет или тысяч, они могут интенсифицироваться по разным направлениям, но с основной задачей связать наши войска и оставить их на линии границы на линии нового боевого соприкосновения, для того, чтобы на наше командование не смогло эти бригады перебросить на усиление Восточного фронта. То есть основная задача – растянуть фронт. Это то, что мы в прошлом году делали перед наступательными операциями где-то посередине. Вот то же самое россияне пытаются тем количеством войск, которые у них сейчас есть, создать такие очаги напряженности, для того, чтобы связать наши войска, и они не смогли быть резервом э, или э, основными группами на Восточном фронте. Для того чтобы спланировать широкомасштабные наступательные действия и их выполнить, российская армия должна насчитывать напротив Харькова только одного около полумиллиона профессионалов. То есть это примерно вся российская армия, которая сейчас есть на оккупированной территории Украины. Вот эти полмиллиона должны выйти из Украины и развернуться в районе Белгорода. Но на данный момент вряд ли это возможно. Потому в ближайшие там несколько месяцев в районе э, северных наших рубежей э, могут разворачиваться только такие беспокоящие операции. Э, и они будут, они уже развернуты, дело в том, что это все уже происходит. Э, и они, э, россияне, могут их просто интенсифицировать по некоторым направлениям, но без, без широкомасштабных военных действий. Не ще посилаючись на ваше інтерв'ю, додам, мені дуже сподобалася думка, що росіяни таким чином закривають шлях до Москви. адже по прямій там до 700 кілометрів від Сумської області це теж є однією з задач, чому там знаходяться російські війська. Да, это основная, но она была и раньше стояла, после mm -hmm. того, как особенно в прошлом году попытались mm -hmm. прорваться на Москву вагнеровцы, и они уже mm -hmm. начали заводить туда Росгвардию. То есть это основная задача. И там не 700, там от Сумской области 450 километров до Москвы. Навіть навіть так, навіть ближче. Ну так, як до, з Києва до Одеси, я думаю, що кілька годин і можна бути в Москві. А, але в нас свої задачі треба відстояти в першу чергу нашу територію. Дякую, пане Романе, за участь в ефірі. Роман Світан, військовий експерт, полковник збройних сил України у відставці був в ефірі України сьогодні.